А ты такая нереальная, такая нелегальная. Ты такая идеальная, моя, моя, моя. Ты такая нереальная, такая нелегальная. Ты такая идеальная, моя, моя, моя. Если сейчас выявит какую-то проблему с турбиной, то это будет просто конкретный попандос для меня. Я такого не ожидал. Как я шутил, дело дойдет до багажника, хотя удар вообще был вперед. Слушай, по стоимости. Добавляй плюс еще к этому снятие установок вариантов. В общем, друзья, я попал на конкретные деньги уже на этом этапе. Самое критичное, если влага попадает сюда, а это очень часто происходит в этих Audi. А что тут? Вот здесь, вот туда. Ой-ой-ой, как страшно это все выглядит, жесть. Видите, люди покупают абсолютно все повреждения, все в принципе можно сделать. Были бы хорошая цена на аукционе, и люди готовы купить за хорошую цену и потом вкладывать в ремонт. Вы знаете, через 2 года уже машина будет летать, так что вы зря купили. Пока я 2 недели был в Грузии, за этот момент машина стояла 2 недели здесь, на холоде, и, соответственно, уже полностью разрядилась. Сейчас будем ее прикуривать, заводить. И сегодня у нас по плану замена сальника коленвала. Это единственный сюрприз, который я не ожидал, что он будет, то есть течь масло. В принципе, не проблема, сейчас мы все сделаем, заведем и будем дальше заниматься этим процессом. Завелась просто как часы. Понятное дело, разные лампочки горят, из-за долгого простоя и чек загорелся. Опять же, это все может быть потому, что передок разобран. Жесть. Масло с нее льется, свистит. Конечно, другой вид она будет иметь, когда полностью мы ее соберем, а сейчас все очень даже грустно. Ну, тормоза вообще отличные. Парктроники почему-то перестали работать. Опять же, это все ошибки. То есть раньше это все работало, а из-за отсутствия электроэнергии, электропитания такие проблемы. Не, ну если сейчас выявит какую-то проблему с турбиной, то это будет просто конкретный попандос для меня. Я такого не ожидал. Ну, даже не мог подумать. Я не знаю, ну какая причина может быть. Постоянное обслуживание, постоянный сервис. Ну, сейчас все выясним. Нет люфта. Нету люфта? И ни такого, ни такого? Никакого нет. Ну, надо будет сейчас это все стреливать, вниз вместе с подрамником все это выпускать. И с коробкой. И с коробкой это все внизу. Слушай, по стоимости. Как сказать? Добавляй плюс еще к этому, блин, снятие установок вариантов. В общем, друзья, я попал на конкретные деньги уже на этом этапе. Это то, чего я не ожидал, это то, чего нельзя было никак предсказать, это то, чего невозможно никак предсказать при покупке машин с Америки. Но это, в принципе, нормально, потому что нужно понимать, что вы, покупая машину поврежденную из Америки, вы обретаете огромную выгоду. И если у вас что-то случается, какие-то непредвиденные затраты, то эта выгода, эта сумма, она покрывает эти затраты. То есть, чем как бы вы дешевле берете, тем больше у вас размах и возможность ремонта. То есть потом к этому нужно быть готовым. Но я скажу, такое на самом деле очень редко случается. То есть, ну там может 5-10% всех, даже меньше машин, когда случается то, чего мы не ожидаем. Но такое бывает, опять же. Это нормально. Кронштейн и переднего усилителя. Только с этой части. Там оно, видишь, ровно, Да, здесь это серьезно. очень серьезно. Потому что их просто бы поменять бы и все, а так это возиться с ними, выстукивать, выравнивать. Да что да почему? Потянуть, это же проще всего. Лонжероны. Что с лонжеронами? Ну, под вопрос. Мы сейчас снимем мотор и коробку, и все будет голое, может тогда проще будет померить, понять. Лонжероны мы ничего не ставим. Крылья. Крыло, переднее левое. Небольшая рихтовка и покраска. Здесь электрика впереди вся, сзади нету аккумуляторов, блоков никаких. Нет, аккумулятор под сиденьем. Багажник там голый получается. То есть там только металл, мимо провод. Но машины, поврежденные сзади, они дороже уходят. Там, да. Они дороже на аукционе, но дешевле в ремонте. Какой завод? Это 13-й. 113 километров. 113 тысяч? Да, километров. 70 тысяч миль. Дизель. Дизель, ну да, дизель еще найди.
А там что? Бампер передний. Бампер передний есть, черный лежит там на складе. Ну, Черный в смысле новый. То есть без краски, без лака или бэушный? Не, бэушный. Бэушный. Там То есть только... его надо заново будет Да. снимать лак краску. Там дефектов почти нет, только ну, здесь под фарой таких вмятинки просто, но это легко вот там есть, сделается. Да. Он синего, темно-синего цвета. Капот. Две стороны плюс петли. Капот какой будет? Пока не знаю. Ну, как Но, бы, скорее всего, тоже бэушный. скорее всего, да. Который надо Ну, а Тайвань, наверное, будет очень плохо брать. на по такую зазору машину. будет такой, если да. Капот. Это я пишу цены с учетом того, что это будет бэушные запчасти, где нужно будет снимать старый цвет и ложить новый. Так, дверь передняя правая, торец подкапать. Это Роман сделал, мне спасибо. Ну да. Крыло переднее правое, это тоже к Видишь, Роману. вот это, в принципе, смотришь. Комплект лакокрасочных материалов к Роману. По разборке. Салон целый, все целое. Только под капотка. Замена радиаторов, снятие мотора. Не, радиаторы не Снятие установки. снятие установка. Ну, снятие установки. как бы. Сейчас как Так, раз снимают тогда радиаторы. разборка, распаковка капота, распаковка бампера, снятие крыла, красочные материалы Романа пишет, снятие ДВС. Да, и коробки. Сейчас я хочу затронуть тему цен. Всегда люди удивляются, когда им говорят, что вот столько-то, столько-то стоит снять мотор и коробку. На самом деле, смотря на то, как это происходит и сколько часов это занимает, и сколько всего нужно отсоединить, я понимаю, почему за это берут такие деньги. Здесь это стоит 10 400 долларов. Учитывая, сколько всего, видите, нужно отсоединить, то, в принципе, это справедливо. Это не просто, что вы взяли, подвесили мотор, опустили, и все. Нужно все провода, силовые, не силовые, патрубки, все это снять, слить жидкости, и вот так это все происходит. Отсоединение разных мелких патрубков, проводов, всего остального. Радиатор уже, как видите, сняли. Друзья, хочу вам показать, вот так выглядит блок управления мотором, который нам тоже нужно отсоединить, чтобы снимать мотор. Получается, говорите, на нем защита стоит, да? Да. И как нам ее сейчас обойти? Высверливать? Высверливать? Ну вот же заклепкой высверливать одну, с другой стороны, чтобы ее соединить убрать. Вода только снимется. А потом как мы обратно сделаем? Ну заклепки. Сейчас я вам покажу этот блок. Видите, какой он небольшой, но очень-очень дорогой. Значит, видите, здесь есть влага, и это не очень хорошо, но это не критично, если она попадает сюда. Тут все герметично сделано. Вот здесь много было пыли, это тоже не критично. Самое критичное, если влага попадает сюда. А это очень часто происходит в этих Audi. Потому я видел в интернете, есть решение, есть специальные заглушки, которые ставятся сюда, и влага не попадает. Но, тем не менее, отсюда должна выходить жар, конденсат и прочее из внутреннего блока, который находится там внутри. То есть там микросхемы и прочее. Это очень-очень важный элемент, с ним нужно быть аккуратным, ни в коем случае не упустить. Посмотрите, как тут все снизу не намного легче. То есть нам нужно, чтобы снять мотор, нужно снять коробку. Чтобы снять коробку, нужно снять кардан. Чтобы снять кардан, нужно снять глушитель, нужно снять пластик, нужно снять много разных элементов здесь. Как я шутил, дело дойдет до багажника. Хотя удар вообще был вперед, и это как бы не совсем связано. Но это, знаете, это такое то, что в принципе не связано с ремонтом машины, а больше как обслуживание машины. Если нужно обслужить, такое может быть. Я читал на таких пробегах, вне зависимости от пробега, такое бывает. То есть какая причина у вас основная, это течь масла. Такое бывает у них. Сейчас нам покажут Ягуар, который долго собирается, да? Сколько он уже в работе? Месяца 2-3. Ого, 2-3. Я надеюсь, меня такая участь не ждет. Но собрать машину это тоже надо уметь. Это непростое искусство. Особенно, когда много времени прошло. Ну да. Ты представляешь, сколько всякого. Так он, по-моему, там стоял как-то, да, пустой. Да. А тут что с лонжеронами было? Да, он зеленый. Это уже они покрашенные, Да, уже зеленый. но по цвету Одинаково. как? Цвет просто падает. А, да? Одной краской красят, да, одной. А, хотя да, если так посмотришь. 116 год, если да. 17.
Половина бьется. Давайте посмотрим, как этот Ягуар внутри выглядит. Вполне симпатичный. Шайба такая, переключение, панорама. Ну, это такие редкие машины, кто берет с Америки. Ягуары очень редкие. Сзади, конечно, красиво. Получается, тут... А тут как, они гармошкой были или как? В сторону. Ну, сейчас все ровненько, хорошо выглядит. А что тут? Вот здесь, вот туда. Ой-ой-ой-ой. Как страшно это все выглядит, жесть. Видите, люди покупают абсолютно все повреждения. Все, в принципе, можно сделать. Все. Были бы хорошая цена на аукционе, и люди готовы купить за хорошую цену и потом вкладывать ремонт. Покажу вам машину, которая на покраске. Что тут было? Что тут красят? Правая сторона все? Так происходит процесс покраски BMW F10 2.0 бензин. Ага. Тут ничего практически не было, рихтовано. Рихтовалась или варивалась? Рихтовано. И все, вырихтовали? Класс вообще. Шикарно. А тут это тоже все делалось? Нет, там ничего. Ничего? Там чуть-чуть тянулось. Стойка это делалось. Ну, это старенько, это вообще, наверное, 11... Ну, что такие Старые. классные машины все равно эти BMW. Ого, а что там все разобрали? Я не знаю. А что там внутри разобрали? А там вообще, она приехала, там полторпеды не было, там разделевание, все такое. Там того нету, ну, в общем. Жесть. За сколько он уже взял? За штуку? Я сегодня ищу варианты, ищу запчасти, я сейчас думаю, что мне делать. То есть хочу с вами поделиться этим процессом, как я думаю, как я мыслю, что я буду делать. То есть есть вариант сейчас не париться, дать деньги, заказать, там, заплатить 1500 и заказать бампер в сборе. Ну, как бы он мне весь не нужен, я там часть бы тогда продавал бы. Ну, как бы я хочу сэкономить, логично, да? И, соответственно, по Украине как-то сильно много вариантов нет экономии. То есть все равно все привозят, хотят, понятное дело, заработать на этом. Если у вас есть идея сэкономить, то, наверное, есть путь один. Это искать самому запчасти за границей и просить либо кто-то доставил, чтобы, либо, если у вас возможность есть там из друзей или вы едете за границу, то вы их там купите. Я, поскольку бываю в Литве, плюс у нас есть люди в Литве, то я сейчас ищу в Литве. Видите, есть такой сайт Автоплюс. По Украине я, в принципе, поискал, говорю, не подходит, я сейчас начал искать на Автоплюсе. Там есть раздел запчасти. На главную вы заходите в раздел запчасти, пишите машину, года, и вам все находит. В принципе, варианты есть. Видите, вот я нашел вот такие штучки, только пока еще не дозвонился. Прошу сейчас кого-то позвонить с Литвы, узнать, сколько оно стоит. Я сейчас хочу на этом этапе узнать, какая цена, есть ли разница, есть ли выгода. Потому что вот, например, по фарам, вот смотрите, какая ситуация. Я нашел фары 550 евро, даже дороже, чем в Украине. И к тому же, вот видите, моя фара, у нее код 4L0 941 029. Я считаю, у меня такая, как бы, наверное, крутая фара. Хотя, честно говоря, точно не знаю, насколько крутая. А вот здесь, правда, за 550 евро европейского типа фара, но тут, видите, код уже другой, 004. И вот, соответственно, там, знаете, бывает Big Xenon, там бывает поворотный Xenon, бывает простой. И вот одно понимаю, что не сходится у меня. Хотя это оригинал, но другое. В принципе, можно и такие поставить. Перепрограммировать они будут стоять. Но я как бы хотел взять все-таки по тому коду, который у меня есть. То есть у меня вот есть код, и я по нему сейчас ищу. И, соответственно, можно по Литве искать это Автоплюс. Плюс есть, наверное, какие-то еще отдельные сайты по разборкам. И еще есть польский сайт Allegro. Я пока еще туда не дошел, но по Польше тоже можно поискать и, в принципе, сэкономить на этом. Так что вот так, если вы будете для себя искать запчасти, то пробуйте Польшу, однозначно, как бы там есть варианты. Я сейчас буду этим заниматься, и как только что-то найду, скажу вам, сколько по цене будет стоить. Ну что, друзья, офигенская новость. Помните, я говорил, 1500 стоит бампер? $1500 я только что нашел. Сейчас я покажу вам. Я только что вот такое объявление нашел. Сначала узнал за повторители поворотников. Они стоят в Украине 200, 220, 250. В Литве 150 он продает. Потом я спрашиваю,
если бампер, вот ему скинул, видите, бампер такой, как у меня S-Line. И что вы думаете, сколько он сказал? 700 евро. Я прям обрадовался. Ну, то есть это просто шикарная новость, это шикарная цена. 700 евро в сборе. То есть там будут вот эти повторители поворотников, которые стоят по 150, по 200. Там будут все пластики, там будет решетка радиаторов. Это просто шикарная цена. Единственное, ждать нужно. Вот понимаете, ждать нужно. Конечно, я очень хочу до Нового года успеть. Сейчас у нас 30 октября. Вот. И, собственно, вот так. Но я обрадовался. То есть, видите, можно найти, можно заказать. Ну, конечно, есть сложности с логистикой. То есть, ее доставят в Литву, но я буду как раз в Литве, и я с Литвы заберу. И, в общем, это супер. Я рад, это классно. И вот я вам рекомендую, если будете что-то искать, то можно, конечно, с Литвы. Вот нужно. И еще хочу подсказать, я покупал себе пакет по звонкам за $5. Я позвонил, наверное, 4 людям, у меня снялось всего лишь там 26 центов. То есть недорого звонить по Viber Out. Это очень круто. Так что класс. Ну и сегодня, думаю, мы все до конца сделаем и снимем самое основное — коробка и мотор. Да, коробку я без хрен бы снял. Блин, вообще в таком месте не самым удобном находится. А если не попасть на него, то коробка при заводке может. Поддон совсем мокренький, я вижу. У людей на Q7 и Туарегах была похожая ситуация. Проблема была с недешевым удовольствием. Если честно, я совсем не завидую.